А эта прекрасная юная леди задонатила донечки на вкусняшечки. Вот пришла в ветеринарный магазин и покупаю вкусняшки с витаминками для Дони. Делициоса. Все. Окси накупила вкусняшек. Сейчас приедем, будем Доню радовать. Кому уже дома? Держи, Доня, вкусняшку от Окси. Луна, держи вкусняшку от Окси. Сальча, иди сюда скорее. Иди скорее сюда, Сальча. На, Сальча тоже вкусняшку. На, скорее, хватай. А Тела на тоже. На. Ну, Тела, блядь, тебе только маленькая достанется. На маленькую косточку себе. На. Все. Ты съела уже, что ли, Луна? Так что вот такое оно добро.